Парк Зарядье. Здесь, в центре Москвы, у стен Кремля. За мной вы видите как раз башни этой древней крепости. Проходит 4-й фестиваль Русского географического общества под названием «Открываем Россию заново вместе». И, наверное, место лучше для этого фестиваля и не придумать, ведь сам парк Зарядье задумывался как такая мини-Россия. Здесь представлены различные климатические и ландшафтные зоны нашей огромной страны. Тут можно увидеть и знакомый всем березняк средней полосы, и карликовые растения тундры, и буйную зелень субтропиков. Все это растительное многообразие дополнила и мультинациональная деревня, которую построили специально к фестивалю. Здесь можно увидеть и чум, и юрту, и казачье подворье. Также тут появилась и нарядная белая якутская ураса. В течение 10 дней в Урасе проходят различные мастер-классы, которые знакомят всех желающих с культурой и традициями народа Саха. Прямо сейчас, например, идет мастер-класс по приготовлению строганины. Основным самым главным критерием строганины – это когда рыба, когда ее поймали, она должна быть сразу заморожена. Если она сначала умерла, а потом заморожена, это не строганина, это просто свежезамороженная рыба. И поэтому у нас на севере ее добывают уже с конца октября, примерно до января. Это тяжелейший физический труд, когда она добывается при минус 20 или минус 40, минус 50 градусах. Нашей якутской строганине урой! Айхау! Впервые пробую, потрясающе. Просто потрясающе. Я вообще рыбу люблю, но это что-то небесное. Специфично, но прикольно. Это необыкновенный вкус, и это, конечно, дома так не сделаешь в домашних условиях. Гости фестиваля смогли увидеть и северные танцы, и услышать звук хамуса. Люди реагируют по-разному. Некоторые просто отдыхают, расслабляются, некоторые даже лечатся. Вибрационные звуки хамуса, они как бы лечебные. Наша ураса очень популярна, это я знаю точно. Очень много народу посетила. Она самая масштабная здесь. Если вы пройдетесь по этому фестивалю, вы увидите, что не так много регионов представлено. И быть в числе вот этих регионов, это, конечно же, очень почетно. Какая-то полнота во всем. Нет излишества, нет какого-то придуманного, все натуральное, самое необходимое. Но все настолько подобрано, аккуратно, все настолько практично, просто изумительно. Каждый день у нас мастер-классы, лектории, мастер-классы по строганине, по изготовлению национального блюда кёрчах, а также по бисероплетению, настольные якутские игры. И также у нас будет мастер-класс по масс-рестлингу. Изумляла якутская ураса и высоких гостей. Слушай, это дворец вообще, какая-то юрта, дворец настоящий. Причем министр обороны и по совместительству президент Русского географического общества так проникся культурой народа Саха, что не удержался и удивил всех импровизированным концертом на хамусе. Браво! Молодец! Здесь, вот в центре Москвы, наверное, впервые ураса якутская встала. Большой интерес. И сегодня и Сергей Кужугетович, и Валентина Ивановна Матвиенко, они с очень большим интересом посмотрели нашу экспозицию. Мы должны продвигать свой регион. К сожалению, в России в целом о других регионах знают не так много. И вот в этой части, конечно же, я считаю, что Русское географическое общество делает очень большую работу, когда вот знакомит регионы страны между собой. Причем посмотреть на кусочек Якутии в самом центре Москвы приходили не только жители и гости столицы, но и якутяне. Покровчанка Наталья Скрябина оказалась в Москве проездом, но когда услышала, что у стен Кремля появилась ураса, сразу же отправилась в Зарядье.
Я как туристка в нашей столице, в городе Москве, конечно, в Заряде бываю. Но сегодня все мои ожидания превзошли. Во-первых, нас угостили очень вкусной рыбой строганиной. Наша ураса очень красивая, мне кажется, красивее всех. На этом фестивале каждый представленный регион хотел показать свою самобытность. Кубанские казаки угощали гостей арбузами и развлекали песнями. Чукотка знакомила всех пришедших с традиционными танцами. Но, кажется, Якутия на фестивале смогла действительно выделиться. В Москву привезли мумии мамонтенка Юки и 2 пещерных львят, которых нашли в Арктике. Экспонаты выставляются в этом специальном боксе. Там постоянная температура, минус 20 градусов. Это необходимо для того, чтобы мумии хорошо сохранялись. Здесь находится и мамонтенок, и 2 львенка. Львят зовут Борис и Спартак. Так звали людей, которые их нашли, но здесь есть один нюанс. Когда начались исследования, выяснилось, что Спартак оказался девочкой. Ими решили не менять. На эти уникальные экспонаты можно было посмотреть и днем, и ночью. Доступ к боксу был круглосуточный. И увидеть доисторических животных хотели тысячи посетителей парка. Очень интересно посмотреть, прикоснуться к истории, что когда-то вот ходили такие у нас мамонтенки. Конечно, жалко стало вот этих вот маленьких котят. Сложно представить, как им много лет, и вообще вот это вот период времени осуществить, что мы видим сейчас то, что было очень давно. Приятные впечатления, конечно. Побыли в истории. Приезжайте почаще с новыми экспонатами. Причем пещерные львята представляют и большой научный интерес. Вот эти львы, они могут дать информацию об экстерьере, потому что они уже более такие взрослые, у них уже есть взрослая шерсть, то есть мы можем реконструировать именно цвет этих животных, которая доселе была неизвестна. На фестивале якутские палеонтологи рассказали и о своей последней масштабной экспедиции на Новосибирские острова. Там удалось сделать несколько интересных открытий, а некоторые находки и вовсе тянут на сенсацию. Вот так выглядит главная находка — лопатка мамонта, который жил 20-40 тысяч лет назад. Здесь остался костяной наконечник, обломанный с 2 сторон. Это доказательство охоты древнего человека. Это самый первый факт охоты на мамонта человеком, да? Были отдельные фрагменты, отдельные части, там позвонок или таз, там, а такого вот именно скелет с 50% там останков не было еще. Здесь можно определить древние люди, как их разделывали, что первым делом они ели там. Организаторы фестиваля говорят, что главная задача праздника состоит в том, чтобы подтолкнуть россиян к путешествиям по своей стране. Мы в свое время начали делать этот фестиваль, по секрету вам скажу, для ленивых. Знаете, есть магазин на диване, есть много чего, а тут путешествие на диване, вроде как вот никуда не выезжая, приехал на фестиваль и посмотрел якобы всю страну. На самом деле в этом была своя хитрость, и когда начинали, мы хотели сделать из этого фестиваля такую приманку, чтобы человек попробовал, посмотрел, потрогал, заразился и поехал по стране. Рассказывает о самых волшебных местах России и фотограф-путешественник Сергей Карпухин. Во время фестиваля он читал лекции всем желающим о неизведанной Якутии. Каждый год он приезжает в нашу республику в поисках уникальных кадров. И именно его фотографии гранитных городов Улахан-Сис в Алаиховском Улусе попали на обложку журнала National Geographic. А что вас больше всего удивило, когда вы впервые попали в Якутию? Меня не то что удивило, но именно привлекло и привлекает именно вот эта первозданность, настоящая первозданность, которая еще сохранилась в Якутии. Дело в том, что меня интересуют те места, которые как-то еще профессионально никем не визуализированы. Таких мест больше всего как раз именно в Якутии, потому что там очень много труднодоступных территорий, которые действительно никто еще никак не показывал, не освещал и так далее. Эти места вообще трудно осваивать, трудно проводить там экспедиции, но когда я получаю результат, я получаю вдохновение уже для следующих шагов.
Вполне логично, что после всего увиденного здесь многие захотят отправиться в путешествие по нашей стране. Предусмотрительно организаторы пригласили на фестиваль турфирмы, которые предлагают маршруты в самые разные регионы России. Кстати, тут можно было купить путевку и в Якутию. Людей интересует как природный туризм, так и гастрономический. Рыбалка, бриллиантовый туризм, то есть есть такие туры, которые называются «Алмазный путь». Мы, естественно, показываем и красоту Якутии природную, то есть это парк Ленские столбы, это места силы, Киселяхи и так далее. Но Якутия нам интересна в целом как регион, потому что интерес и спрос потихонечку растет. У нас есть сейчас туристы, которых мы отправляем к вам и зимой, и летом. Если зима, в основном это все история, связанная с вашими фишками холода, с фестивалем «Полюс холода», потому что это очень популярно, особенно, кстати, у иностранцев. Нам интересно еще чуть-чуть развивать вашу этнику, да, потому что у вас есть интересные мероприятия, фестивали, например, СААХ. В этом году мы отправили первую сборную группу, очень понравилось, всем колоритно, красиво, очень эмоционально. И в следующем году мы тоже хотим отправить несколько групп именно под фестиваль, чтобы показывать таким образом, все раскрывать и культурную составляющую, а не только там, да, природное богатство Якутии. А некоторым гостям фестиваля и турфирма оказалась не нужна, чтобы добраться до Якутии. Был я в Якутии 4 дня назад. В Якутске снимали на берегу Лены, очень красиво. Надеемся вернуться, потому что нам еще до Певека надо добраться, и добираться мы будем, скорее всего, через Якутск. Но это не первое мое посещение Якутии, но замечательный край. В туристический потенциал Якутии верят и многие эксперты. Правда, отмечают специалисты, история эта, скорее всего, должна быть не массовая, а индивидуальная. Есть такое понятие, как глэмпинг. Да, то есть это вот туризм экологический для богатых. Это тоже мы можем сделать у себя, да? Именно ориентируясь вот на такого туриста, который готов заплатить за то, что он побывал в таком месте уникальном, да? Но ему нужны условия ровно такие же, как он будет в Таиланде или в Дубае, да? 5-7 звезд ему нужно. И это реально сделать. Есть такой пример, уже первый в России есть. Это Мамонт Камп, который находится в Мурманской области, где людям создают такие условия, да, вот, как в хорошем пятизвездочном отеле. Соответственно, там тур уже все раскуплен на 5 лет вперед. Вот сейчас я пытаюсь, да, вот такое же сделать в Якутии, в Среднеколымском районе. Там и горы, и река Колыма, охота, рыбалка, да. Вот так выглядит геокупол внутри. Эти конструкции используются для глэмпинга. Площадь 28 метров. Здесь предполагается двухместное размещение, 2 кровати, шкафчик, столик, стулья и, конечно же, панорамное окно, через которое можно любоваться красотой, закатами, рассветами, северным сиянием. В общем, всем тем, что вас может окружать. Фестиваль Русского географического общества проводится не каждый год. Когда состоится 5-й юбилейный праздник, организаторы точно сказать пока не могут. Но можно с уверенностью констатировать другое. Со своей задачей, то есть показать уникальность и красоту разных регионов России, этот фестиваль справился на все 100. Максим Кардозу, Виктор Олесов, Москва.